Ah, vieni. Не всі дається в українському гімні, крім Слава Богу. А музика взагалі не чекає. Ну давай, імпровізуйте, імпровізуйте, давайте. Отлично. Я сіть, що можу спіти тільки з тобою, більше ні з ким. Є згі, є Ну давай, А дальше? А я слова не знаю, ведь я говорю, не знаю. Ты обнимешь нежно или что-то? Струна звука мне лиха, разит тугую высь. Качнется купол неба, большой звезды снежный. Как здорово, что все здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, отлично. А що ми споїмо? А я хотіла, знаєш, в лісу Березова музиканти грають. Это только с тобой и ни с кем другим. Это Акуджава. Вы просто гадите, все пиво выиграли. Мы бы. Вы сейчас не позвали, да, Ирочка? Ой, еще об этом ведь рассказывают. Развращать одногруппниц не хотели. Старгат, мы только пообщались. Музикант играет вальс, а я гляжу на вас, а вы глядите на него, а он глядит в пространство. Целый век играет музыка, затянулся наш пикник. Тот пикник, где плачут, люгаты бросают. Музыкант приник губами к веткам, я бы к вам прилип. Вы, наверное, тот родник, который не спасает. А музыкант играет вальс, и он не слышит ничего. Он стоит к стволу березова, прислоняясь плечами, и березовые пальцы вместо пальцев у него, и глаза его березовые. Затянулся наш роман, он затянулся вдвоем, горит он, не сгорает. Ну давайте ж успокоимся, разойдемся по домам. Но вы глядите на него, а музыка играет. Аплодисменты. Отлично, спасибо.